Привіт, мої любі болівальники, як ми вам обіцяли, сьогодні ми в гостях у легендарного футболіста Йожифа Йорші Саву. Йожеф Йожеф, ми сьогодні прийшли до вас, щоб отримати від вас настановче слово таке на початок сезону в Християнській футбольної лізі, де приймають сім дивізіонів у нас, і початок у нас 19 березня. Ми б хотіли, щоб ви побажали нашим футболістам. Ну чего с вице-бэк вет у футболе и люди некая богато заработала для украинского футбола. Ну для меня футбол это священно, потому что в общем-то я очень люблю футбол. Мы с вами давно уже знакомы и я с удовольствием с вами встречаюсь и, конечно, с удовольствием могу пожелать вам к началу сезона открытия, значит успехов, чтобы люди приходили к вам с удовольствием, потому что вы делаете большое дело, вот и чтобы сезон прошел удачно и мы встретимся в конце года, как всегда, когда мы выручаем кубки и всякие там подарки. Да, мы очень надеемся, что действительно вы придете до нас на награждение. и обязательно же я желаю перемогу всем лучшим командам, которые будут принимать участие в нашей лизе, чтобы перемогли лучшие. Ну вы молодцы, ребят, вы просто молодцы, вы делаете доброе дело, вот, и дай Бог вам здоровья, чтобы продвигать, в, значит, в футбол, значит, в городе Киеве. Потому что христианская футбольная лига есть и в других городах, да. я так понимаю. Да? Вот. Ну а вы в городе Киеве, как защитники, вы проводите. Да, к сожалению, у нас нет полей таких, где вы могли бы значит, проводить эти игры на хорошем уровне. Будем надеяться, что эти поля, поля пан, появятся. Вот. И к вам будут приходить все новые и новые люди. Будут приходить. Я же Ферфорд. Я вот у меня тут в голове эта думка. Как вот вы ставитесь до игры Динамо Манчестер у Англии? Ребята, ну вы затронули чисто профессиональные вопросы. Я думаю, что нашем вот. там будут очень интересно. Прекрасно то, что киевляне выиграли 2-0. Это уже задел какой-то. Тем более, что Манчини сетует на то что его игроки очень уставшие вот и это видно было даже в игре это мы поняли когда он не вышел на футбольное поле на тренировку предигровую вот это говорит о том что действительно э, игроки его команды устали устали потому что э, человек это не машина, даже и машина ломается, если систематически пользоваться вот, машиной. Поэтому, что можно сказать? Ответная встреча будет тяжелой, но я думаю, что киевляне пройдут. Киевляне сегодня находятся в таком хорошем состоянии, чтобы играть их, в общем-то, тяжело. Тем более 3-0. Хм, ну да, а еще одна пытаечка, стосовно Шахтара, я поважаю, ты вот писала Шахтерю взятой лиги Чемпионов, все-таки проблема будет с Барселоной. Шаттер тоже очень хорошая команда, сбалансированная, потому что состав не первый год играет вместе, а то, что они проиграли во Львове, ну это нормальное явление, потому что э, я знаю, что такое после Лиги Чемпионов, когда тем более выигрываешь, э, ты опустошаешься и настроиться на чемпионат Украины тяжело. Вот самое главное, что, в общем-то, ребята просто пустые для того, чтобы отдаваться. Ну, а другая команда настраивается на такую команду, как Шахтер. Но хочу сказать, что во Львове всю жизнь была команда. Тяжело было там играть, потому что это характер. Сама местность, болельщики, футболисты. Поэтому они показали свой характер и выиграли. Молодцы. Доброе. Мы ну вам очень благодарим. Мы поможем вас на награждение.